заедем на Ямаху. Не, ну прям, да, с новым ремнем, да. Да, Грязные волосы. да нормально будет. Да, такие же, да? Да, да, да. Рабочие. Да. Не, ну вот эти белые полосочки прям вообще мне... Их надо поддерживать белыми. Да, Не, за ним просто, уход. Я вообще в целом, ну, смотрит... Раза 4 точно за лето надо их помыть, да. Отбеливать, да? Привет. Вот и мы заехали на Ямаху. 18:00. Так, я пошел доделывать МТ-03. Да. Новеньким бензинчиком с зимы. Без дачи.